Apache et крейсер Aurora. Aurora, bateau, c'est un bateau militaire et ici même les gamins de l'Institut Nahimov, des marins, ils font les études. Tu sais pourquoi? Il est minuit. Ah bah oui. Как вы видите, она уникальна, она прекрасно украшена. Мы обращаем внимание на две колонны. Эти мосты разводятся тогда, когда на гребне этого сооружения не двигаются автомобили, не ходят люди. Это сигнал к тому, что мы должны уже повнимательнее смотреть на то, что готовит советской символикой. Мы увидим, как разведут мост, не тревожьтесь, мы подойдем к этому времени и на все обратим внимание. А сейчас обратите внимание, с правой стороны мы с вами что видим? Мы с вами видим трехэтажное здание, бело-бирюзовое. Обратите внимание на торец трехэтажного здания. Мы видим, что вдоль Менделеевской линии располагаются одинаковые внимания. Запомните, а я о них расскажу чуть-чуть попозже. А сейчас мы с вами разворачиваемся и видим мост. Этот мост вновь был переименован в Благовещенский. Дорогие мои, наш катер разворачивается с колоннами, оно украшено изображениями императора, в принципе. А по пути мы увидим, как разведут мост Троицкий. Он будет разведен с правой стороны, поднимут одну створочку этого моста. И мост Литейный, который также будет разведен с правой стороны. Я повторяю, что если бы мы даже летели на каком-то воздушном средстве, то посмотреть, как разводят все мосты нашего города, только панорамно, а также на перед самым открытием дворцов, правда, обошлось человеческих жертв. Nous arrivons au premier pont qui va s'ouvrir et on est dans les embouteillages des bateaux. Tous les bateaux attendent sous le pont quand il va s'ouvrir. Premier pont, c'est le pont Tsarski. C'est joli pont qui va s'ouvrir des deux côtés, qui vont monter. Et là, il y a plein de bateaux qui proposent les excursions.
Et on attend parce qu'il faut faire un vœu. Quand on s'ouvre, il faut faire un vœu. C'est pour ça que tout le monde attend maintenant sous le pont. На постаментах установлены речной и морские края. Это символы или разводят. C'est Дворцовый мост. Дворцовый pont. Все за горами. Pont des Palais. Так что не прозевайте момент разведения моста. Посмотрите. C'est-à-dire, bientôt il va s'ouvrir. On est un peu plus d'une heure. Ah, voilà. Ça se lève. Ça s'ouvre. Ça. Ah, voilà le système des lampadaires et des câbles. Ils se séparent. Premier pont qu'on regarde s'ouvrir, pont Дворцовый. Les gens aussi regardent sur les quais. Et tout le monde sont contents. Bon, on fait un tour. Et maintenant, à nos jours, c'est un spectacle pour les touristes uniquement. Avant, les ponts s'ouvraient pour navigation des gros bateaux. Les gros bateaux qui passaient par Neva à Saint-Pétersbourg. Maintenant, les bateaux ils passent par autre rivière d'autre côté. Et ici, les ponts ils ouvrent pour les touristes. C'est attractif pour les touristes. Et c'est le symbole de Saint-Pétersbourg maintenant. Quand on demande les étrangers qu'est-ce qu'ils pensent de Saint-Pétersbourg, première image, c'est les ponts qui s'ouvrent. Magnifique. Et normalement, le pont il va rester ouvert comme ça jusqu'au matin. Voici, le pont reste comme ça. L'autre pont qui s'ouvre, Троицкий мост. А дальше мы видим границу. И набережная, вдоль которой мы продвигаемся, получила название Дворцовой. Дворец государя и И вот обратите внимание на это место перед дворцом. Мы видим не слишком ярко освещенное с правой стороны здание, трехэтажное, много фасад, выдвинутый вперед балкончик. Он украшен изображением с телефоном. Охраняется как же городу удалось сохранить почти в неизменном виде такую значительную часть нашего города, Дворцовую набережную. Бывает собственность вместе. Последним его собственником был известный Романов, храбрый воин, великолепный парень. С короной. А мы знаем, там есть такое изображение в революционном объекте. Конечно, пусть все происходит. Речь пойдет о строительстве Троицкого моста на Павловом. Le troisième pont qui va s'ouvrir le derrière. Pont Литейный. А я уже говорила, что когда-то эта территория принадлежала новгородцам. Упоминается о каком этого явления никто не знал, но описание все эти явления связывают с происшествиями,
на Литейном мосту их было Il y a немало. les Ну, sirènes. одно из них было связано с событиями ça y 70-х est. годов. С правой La стороны pleine от voiture. моста неожиданно затонул сухогруз. Значит, покинул этот мост не так, как нынче, когда створки его поднимаются вертикально вверх, а разводили, отводя створку моста в сторону. Но потом оказалось, что это неудобно, и вернулись к традиционному варианту разведения моста, в том числе и этого Литейного моста. Ну что же, вы можете сейчас отправиться наверх, скоро разведут Литейный мост, и полюбоваться этой частью города. Поднимают мост, да? По-моему, да. Поднимают Литейный мост, вы посмотрите, как это происходит. Я на некоторое время приостановлю свой рассказ. Вы полюбуетесь разведением последнего на нашем пути моста, загадаете желание, увидите, как выглядит ночной город. Voici, troisième pont, Liteyny est ouvert. On a vu 3 ponts s'ouvrir. L'attraction touristique est finie. On a les bateaux qui font demi-tour, déjà ils rentrent. Nous on fait encore une petite balade. Nous passons sous le pont. Sous ce pont Liteyny. Oui, Saint-Pétersbourg est une petite Venise. Я попрошу вас посмотреть в левую сторону. Долгое время там находились заключенные, и совсем недавно из этой тюрьмы они были переселены в новое здание. Это здание находится в городе Колпино. Кстати, тоже построенное Le troisième pont, est ce qu'on voit quand même, c'est pas que les touristes, les bateaux de tourisme, mais le péniche aussi qui passe. Un gros péniche. Apparemment, elle rentre la nuit. Profite ouverture des ponts. Voilà, on est fini notre promenade, on rentre. Il est 2 heures du matin et le jour se lève déjà. On voit le ciel s'éclaircir. À 3 heures, à 4 heures, il fait jour déjà. Totalement. Et dans un mois, ça sera les nuits blanches. Même avant, début juin. Là, les 2 ponts, ils sont encore ouverts. Et le premier pont de Varsovie qui était ouvert, il est déjà refermé. Finalement, il ne reste pas ouvert toute la nuit. Voici la beauté de Saint-Pétersbourg de nuit. C'est très très bon. Si vous venez à Saint-Pétersbourg, faites la promenade, ouverture des ponts. C'est magnifique, c'est magique. Voilà les amis, on termine cette journée sur cette jolie note. Et nous vous souhaitons bonne nuit et faites les bons voyages. À très bientôt.